Первый период мы сыграли неважнецки. И по, все, по моментам и по броскам все проиграли. Пока, наверное, еще нет уверенности такой. Но потом потихоньку выправили, выправили. И я думаю, что мы сегодня были достойны победы. И даже в основное время не, не побудили. Во-первых, Руденков, он бомбардир. Пожизненный бомбардир. С хорошим броском. Во-вторых, наверное, уверен в себе. А нашим вот не хватает немножко уверенности. Хотя самоотдача была бешеной, а забивать надо голы, и никак она не, не идет. Ни у Волженкина в пустые бросал, не забил. Ни у Мищенко в штангу попал. Но ошибок еще достаточно. результатом я доволен, даже сверх. Чего Бога гневить. Игрой еще есть ошибки. немного достаточно. Такая хорошая боевая игра. Вроде как и провели в счете ну, за счет того, что ну, не все, будем так мягко говоря, ответственно относятся к итогу матча, к счету. За этого пропустили где-то вторую шайбу. Тяжелый, конечно. Ну, любой матч сложный, в вышке играть хоть и слабая команда, хоть ну не делится хотя на слабую, на сильную. Все тяжелые матчи, тем более до периода, до три периода дошло до болитов. Тяжелый матч. Все одно и то же, как идет весь матч, тоже игра идет до конца, что там на болите закончится или в или просто чистое время. Игра целиковая, поэтому все время нужно до конца доиграть. Не хватает, э, я думаю, что голов мало забиваем голов застрочить с другими командами пропускаем в принципе немного и вот сегодня тоже здорово доиграли матч что второй что третий период а, немного по нашим органам бросали но сами мало забиваем